Оу, это текст от Секона? Он послал изображение? А? Только для ваших глаз, моя леди! Что? Я был хорошим котенком, моя леди! Не вознаградишь ли ты меня? Нет! Я буду ждать тебя, моя леди! Эй, малыш! На что ты так смотришь? Ты даже покраснела! Я тоже хотела бы знать, что это такое? Вчера малыш вела себя странно. На что она смотрела? Что за хрень? Моя голова. Я не могу поверить, что этот варвар-металлист заставил меня так надраться вчера. О, моя сгор. Я не могу поверить, что послал моей леди ту селфи. Что я ей скажу в следующий раз? Что, если она больше не захочет говорить со мной? Ты, долбанный залетчик! Агент Санс, извините! Ты, чертов извращенец! Какого черта ты вздумал показать эту свою хрень? Прости, я вчера был на мероприятии и много пил. И я не думал ни о чем дурном. А потом мне стало одиноко. И я начал думать о моей леди. И следующее, что я помню. Я ничего не смог с этим поделать. Я так скучал по ней и хотел поговорить с ней. И до того, как я понял, что я натворил, я уже отправил ей сообщение. Мне не следовало. Извините. Ей не нужно было это видеть. Она, наверное, так испугалась. Я хочу извиниться. Но она, вероятно, не хочет даже смотреть на меня после этого. Мне так жаль, что я причинил боль тебе, агент. И Папайрусу, и дорогому человеку. Я не упрекаю ее после всего этого. Я был настолько отвратителен. Отвратительный. Испуганный, гонимый. Остановись. Иди и поговори с ней. Перед ней ты должен извиняться, не передо мной. Не пойми меня превратно, но если ты снова поймаешься мне со своим дерьмом, у тебя наступят плохие времена. И реально решит, заслуживаешь ли ты растяжение связок или нет, так это Фриск. Пойди, поговори с ней. Она более милостивый судья, чем я. Лучше бы разок, конечно, как надо, но она же не ревнивая болтуха. Спасибо, агент Санс. Мне нужно установить последнюю версию приложения расписания на телефоне человека. Что это за изображение? Секон, имени Мазгора, что ты посылаешь моему человеку? Как вульгарно! Застегни штаны и опусти свитер! Фриск ничего не знает о наших нижних частях тела! Я бы хотел, чтобы все так же и оставалось!